На стену смонтировали чистовую уже водонагреватель накопительный. Подключили это все на пресс, на жесткую сцепку, через отсечные краны. Монтировали чашечки, которые закрывают муфты и вырезы в плитке. И все это на разъемных муфтах у нас. И в дальнейшем крайне удобно будет. Выкрутил, поменял все, что нужно, опять закрутил. Ставили обратный клапан на холодную воду. Прокинули трубку. Сделали сухой затвор. Теперь в наш сухой затвор избыток давления воды будет сбрасывать сухой затвор в нише.